Если у вас простуда, вы должны оставаться дома в течение 2 или 3 дней, используя мед в качестве лекарства. Потому что мед сильно потеет. Кроме того, добавление столовой ложки меда в кипящую воду в чайнике и распаривание рта и носа уменьшит покраснение горла. Интересно, что мед не содержит холестерина. Тем не менее, он содержит микроэлементы, которые помогают снизить уровень холестерина. Как было сказано выше, ежедневное употребление меда положительно влияет на уровень антиоксидантных соединений в организме и, в свою очередь, борется с высоким уровнем холестерина. Вы знаете, что если вы хотите похудеть, вам не следует есть сладкое, но это не сладкий мед. Мед не только разрешается есть, но и рекомендуется тем, кто хочет похудеть, так как он улучшает обмен веществ, лишний вес быстро уходит. Мед является очень сильным антиоксидантом, выводит токсины из организма, которые приводят к закупорке пор и акне и преждевременному старению кожи. Помимо употребления меда, из него можно делать маски, тогда лицо будет мягким и гладким, как бархат. Глюкоза необходима для нормальной работы сердца. Употребление меда хорошо влияет на сердечную мышцу, потому что в нем много легко усвояемой глюкозы. По мнению квалифицированных врачей, мед как витамин лучше использовать от работающего ребенка до сутулого старика, потому что мед – целебная пища. В нем содержится более 70 необходимых для человеческого организма веществ. Даже мало знающие о меде люди часто используют его для профилактики различных заболеваний. Например, при кашле запивайте его молоком, наносите на тело, когда принимаете ванну, и смягчайте кожу лица. Для восстановления сил нервным людям следует вечером выпивать стакан горячей воды с ложкой меда и соком половинки лимона или съедать 2 столовые ложки меда. Кажется, нет лучшего снотворного, чем стакан медовой воды. Мед нельзя употреблять без разбора, потому что он полезен. При его использовании лучше применять систематически в определенном порядке, согласно особенностям организма. Например, у некоторых людей может возникнуть изжога, если они едят мед натощак. Если это так, его следует смешивать с творогом, молоком и другими продуктами. Людям с панкреатитом и диабетом мед следует употреблять только после консультации с врачом.